старик со старухой. И были у них две дочки. Настенька Старикова, Марфушка Старухина. Пошевеливайся, старый. Марфушеньку, душеньку, комарики кусают, спать почивать мешают. Так это я... Молчу, молчу. Тю-тю-тю. Ты что же ты сладенькой делаешь? Сестрица Марфушеньки, чулки вяжу. Вяжешь. Так вы же мне сами приказывали. Вязать найти приказывала. А вот спицами стучать медовенькой не приказывала. Марфушеньку, душеньку разбудишь. Неужто я через стенку слышно? А как же не слышно? Это ты, кобылица, за день намаешься, спишь, не просыпаешься. А Марфушенька, душенька, целый день продремала, хребта не ломала. Теперь она от самого бесшумного шороха проснуться может. Вот тут, сладенькая, и вязать будешь. И Марфушеньку, душеньку не разбудишь. Тут и месяц светит ярко. И не слышно, и не жарко. Сгинь! Развели тут. И чтобы к первым петухам второй чулочек готов был. Не то я тебе, медовенькая, все косы повыдергаю. Посиди, тяпочка. Пожалей меня, Петя, Петенька. Мне осталось рядок да петелька. Петухи подневольные птицы, надо к Зорьке тебе обратиться. Кончу вязание. Не то будет мне наказание. Мачеха все косы повыдергает.
царствуй, зорька ясная. Петя, Петя, петушок, золотой гребешок. Спасибо тебе, Петенька, выручил. Успела. Ну как, медовенькая, готова? Вот. Успела таки. Ах ты, ведьма проклятая, змея подколодная. Но в другой раз я тебе потруднее работу задам. А пока что птицу накорми, скотину напои, дрова наколи, двор подмети. А? Тень, то же утро, тот же день. Да не те места, и деревни не та, другая. Сыночек! Ну что еще? Себя береги. Мать, не забывай. Ладно. Слабых не обижай. Ладно. Стариков уважай. Ладно. Thank you.
попался. Сейчас мы тебя грабить будем. Меня? Тебя. Ну что ж, грабьте. Лови, Дирка! Лови его! Это дубинки обратно не падают. А вы, разбойнички, не торопитесь. Глядишь, к зиме и упадут. Так-то. К зиме. Это надо такое силище иметь, а? Ку-ку. Долго ли, коротко ли, бродил Иван по белу свету, про то нам неведомо. Забрел он в края далекие, неизведанные. Иванушка! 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 А ну, кто еще тут со мной в прятки играет? Я. Кто-кто? Ты? Да. А ты не как колдун, дедушка. Колдуем помаленьку. Да только скучно мне. Скучно? Скучно. Давай с тобой в прятки-догонялки сыграем. С тобой? В догонялки? Шутишь. Да я ж тебя миг обгоню. Обгонишь? Обгоню. Ну, коли обгонишь, я тебе подарю лук тугой, да стрелы меткие. Согласен? Согласен. Иванушка. Ку-ку. Обогнал? Твоя взяла. От молодец. За то, что признался, подарю тебе обещанное. Ну и чудеса. Мы без этого не можем. А ведь и впрямь колдун. Иван! Ну? Воротись! Зачем? Ты самое главное забыл. Ну, что я еще забыл? Ты забыл старому человеку спасибо сказать и земной поклон отдать. Каждому кланяться голова отвалится. Иван! Пусть тебе медведь в ножки кланяется. Ну, что ж, Иван,
Пусть, по-твоему, все и сбудется. Медведь будет мне в ножки кланяться, а согнется твоя спина. Здравствуй, девица. Здравствуй, краса ненаглядная. Не бойся меня, красавица. Посмотри на меня, милая. Подивись на меня, пригожая. Ну, чем не хорош? Некогда мне с тобой разговаривать.
А чем ты занята? Сухой пень поливаю. И долго ты его поливать будешь? До тех пор, пока на нем цветы не расцветут. Цветы? Так мачеха приказала. Ох, и злющая, видать, у тебя мачеха. Да нет, обыкновенная. Ну, а звать-то тебя как? Зовут меня Настей. Настей? Угу. А кличут все по-разному. Батюшка родимый, Настенькой. Настенькой. Сестрица Настенькой. Мачеха ведьмы проклятой. Да змеей подколодной. Настенька, милая, выходи за меня замуж. Ишь, какой быстрый. А чем не жених? Ни косой, ни рябой. Это верно. Да вот только я-то тебе не пара. Почему? Хвастаться не умею. Вот. Да разве я хвастаю? Да я, если хочешь знать, все могу. Ну? Да, за сахой неплохой, и в бою не сбою, и плясун, и работник, и рыбак, и охотник. Да вот, смотри. Сейчас ее мохнатой одной стрелой уложу. Что ты, у нее детки малые? Ха, подумаешь. Тяпа, тяпа, тяпа! Настя, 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 Настя! Настя, что с тобой? Настя! Настенька! Жива! Ты со мной сделала, ведьма проклятая! Иванушка! Ни в чем я перед тобой не виноватая! Будь ты проклята, змея подколотная! Я тебя стрелой убил, а ты меня пером погубил. Не был бы ты невежий, не ходил бы с морды медвежьей. Иван, Иван, медвежья башка. Прости меня, старичок Боровичок, прости. Вот видишь, Иван, по-твоему все и вышло. Медведь мне в ножки кланится, а сгибается твоя спина. Научил ты меня уму-разуму, а теперь поведай, посоветуй, как мне опять человеком сделаться. Ах ты горе, богатырь медвежья башка. Глянь-поглянь, на себя посмотри. Как ты жил? Только перед людьми похвалялся, да сам собой любовался. Сам себя ублажал, а людей обижал. Он и Настеньку зря обидел. Настеньку? И никто от тебя добра не видел. Тут тебе и ответ.
тут тебе и совет. Но только не знаю, поймешь или нет. А тут и понимать нечего. Вот пойду и доброе дело сделаю. И через свою доброту прежний вид обрету. Иван! Иван! Ничего-то ты не понял, Иван. Какое вам доброе дело сделать? Стойте! Стойте, дуряхи! Остановитесь! Я хочу вам доброе дело сделать! Стойте! Здравствуйте, цветочки на сухом пенечке. Каждый день я сюда прихожу, каждый день разговор завожу. Наверное, вам надоело. Не надоело. Скажите мне, цветочки, жив ли еще Иванушка? Жив. И меня проклинает по-прежнему. Не проклинает. Свидимся ли мы с ним? Ни одной полушки. Раз так, получай пятак. Знать, одного пятака для доброго дела мало. Куда ты? Оборотень! Спасайся, кто может! Оборотень! Оборотень! Какое мне доброе дело сделать. Вот. Наська, косу подай. Живей. Вот. Мамаш, а ты бровь замажь. Ого. Ух ты.
ты моя ягодка. Мамань, а у Наськи коса лучше моей. Твоя дороже, твою на ярмарке куплена. Режь ей косу под самый корень. Да зачем же ее таскать будет, ежели она без косы останется? Мы ейную косу под тряпку спрячем. Ну ладно, спрячь. Что ж ты, неряха, любишь лопать, а в печке копать? Так и ходи, змеище, убирать будешь чище. А ну-ка, приложь. Ой, принцесса. Как есть принцесса. Правда? Ага. Принцесса. Ну-ка. Притомилась. Упрела. Терпи. Нет, не принцесса. А кто же? Королевна. Какое доброе дело сделать. Бабушка, давай помогу. Ой, помоги, родимый. Ой, сделай доброе дело. Доброе дело? При великой охотой. Не позарез доброе дело сделать нужно. Ну вот и сделай. Садись. Куда садиться-то? На гор. На гор. Садись. А далеко ты, бабушка, живешь? Ох, и далече, родимый, все в гору. А там с горы, а там опять в гору. А, так это ж хорошо. Хорошо-то хорошо, да смотри, не взапрель. Ну, поехали. Уж такая у меня доченька. Ей что день, что ноченька. Целые сутки шьет и вяжет, слова не скажет. Утром и чай не допит, она уж печку топит. Топит, кухарит, и жарит, и варит. А как вымоет пол, да накроет на стол. Да что говорить, такую красоту и во сне не увидишь. Ну уж это, сватушка, лишнее. Наслышаны мы от людей, да, что у вас и вторая дочка есть. Так я... Ой, господи, да люди соврут, недорого возьмут. А у маменьки дочка одна я, а та не родная. Нет уж, вы нас уважьте, вы и вторую покажете. Мамань. Ну что ж, глядите, если хотите. Настенька! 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 Наська! Подь сюда! Мух, змеище! Настенька, сладенькая ты моя, медовенькая. Покажись гостям. Ну, это нам совсем непригодное. Это чучело огородное. Да, у нашей дуры ни лица, ни фигуры. Вся в папеньку. Так я... Молчу. Ну, чем же мне вас, дорогие гостюшки, почивать? А нам хоть мясо, хоть рыба. За все спасибо. А мой сыночек гусячьи потрошка очень обожает. Очень. Наська! Нет уж. Пусть ваша красавица сама управится. Таков обычай. Мамань. А мы с сыночком посмотрим, какая она у вас хозяйка. Никак запрел, родимый. Жарковато. А не видать ли избушки-развалюшки? Видать. Это и есть моя хоромы. Эй, Христ, пошел ты, хороший мой, пошел. Эй, дуй под горку с ветерком. Быстрей, быстрей. Ну вот и приехали. Вот это мои хоромы. Спасибо тебе, родимый, спасибо тебе, красавец. А? Ты что, смеешься надо мной? Что ты? Не видишь, какой я красавец? Ох, не вижу. Я уж почитай
Годков 10, как ничего не вижу. Ослепла. Ах, бабка, бабка, лучше бы мне ослепнуть. Что ты, что ты? Наврал старичок Боровичок. Что, что? И смотреться я больше не стану. Ну как, невеста? Очень ему нравится. Ну просто красавица. И бела, и румяна, кругом без изъяна. Маманя! Караул! Скорей! Маргушенька, доченька, спасайте! Маманя! Спасите! Марфушенька! Доченька! Марфуша! Пошлите меня! Пойдите меня скорее! Спасите! Маман! Крепче нам привязывать-то, головушка! Отказывайте от моего дитяти! Зачем отказываться? Кому рожь, кому пшеница? Он парнишка молодой, хоть сейчас готов жениться. И на этой. Марфушенька. Анатоль. Настенькой зовут, которую. Глюка-то бабкина, как же она без нее ходить будет? Надо отнесть. Молодец, Иванушка. Молодец! То ли видится мне, то ли кажется, то ли старый колдун куражится, на меня мороку навел. Сюда меня перышко путеводное привело. Здесь я с Настенькой повстречался. А пенек-то и впрямь расцвел. Злой колдун надо мною забавится, от заклятия мне не избавиться. Знать теперь остается одно. Прощай, Настя! Настенька! Пролетели недели, налетели метели. Везет старик дочку родную в чащу лесную. Не по собственному хотенью, а по мачехину веленью. Уж корила она его, уж бронила она его, уж долбила она его, уж пилила она его. Я Марфушеньку сватаю, сватаю, а все смотрят на Наську проклятую. Увези ее в лес негодную, с глаз долой, змею подколодную. Меня старуха хоть сосвету живет, пусть в могилу загонит, а я тебя, доченька, в лесу не оставлю. Но, Зорька, но! Домой поворачивай! Но! Но, Зорька, пусть она меня хоть кочергой,
хоть ухватом! Я теперь, Настенька, ничего не боюсь! Я теперь, Настенька, никого не боюсь! Я ей все скажу! Все! Ну, Зорька, ну! Изведет она тебя, батюшка, поэтом заезд. Прощай. Не поминай меня лихом. Настя! Пойдем в избу, простынешь, душенька. Смотри у меня. Нет нашей Настеньки. Тяпа. Тяпа. Избушка, избушка, стань к лесу задом, ко мне передом. Чего надо? Иван явился, неждан, незван. Повернул избушку, разбудил старушку. Стоял себе задом, так ему беде не тем фасадом. Не серчай, бабуся, не серчай, Ягуся. Помоги мне Настеньку найти. Помоги мне от беды ее спасти. И не жди от меня подмоги. Уноси скорее ноги. А ну, избушка, повернись к лесу передом, к Ивану задом. К лесу задом, ко мне передом. К лесу передом, к Ивану задом. К лесу задом, ко мне передом. К лесу передом, к Ивану задом. Тю, хулиган! Все равно мой верх будет. А ну, избушка, ко мне. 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 Ко мне! Ко мне! Ко мне! Ко мне! Ладно, недолго твой верх будет. И на силу свою не надейся. Ты естеством, а я колдовством. Чуфырь, чулпырь, не срабей, богатырь. Голубчика, на жаркое после супчика. Зря ты, Иван, стараешься, ножками упираешься. Все равно я тобой пообедаю. Да я, бабулечка, Игулечка, не нарочно. Не нарочно?
Никто меня на лопату не саживал, на жаркую в печь не налаживал. Покажи мне, Ягуся, как нужно на лопату садиться. Слазь. Держи. Держу. Эх, молодежь пошла, чему вас только учат? Вой, ничего тут хитрого нет. Скатерть, дорожка! А ну, лепета, вытяни, то я вас в головешки превращу! Эй, трухлявые! Пощади, Иванушка, не бойся! Запарила, с легким паром, бабуся. Говори, ведьма старая, где мне Настеньку найти? Ой, найти. Как мне Настеньку спасти? Ой, спасти. Терпи, бабуся, терпи, Ягуся. Вот. В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Зимой и летом стройная, зеленая была. Метель ей пела песенку: спи, елочка, бай-бай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Смотри, не замерзай. Откуда такая чудо-юда? Из дому. Из дому? А тепло ты, девица? Тепло, батюшка Морозушка. Тепло. И теперь тебе тепло. Краснодевица. Тепло, Морозушка. Ага. Тепло, батюшка. Хорошая ты девица, неперечливая. На вот шубу мою, лапушка. А как же ты, батюшка? Не замерзнешь? Не замерзнешь. Птичка. Не трудись, девица, не трудись, красная. В посохе моем сила сильная, морозильная. Злой ты, морозка, безжалостный. Да не безжалостный я, не безжалостный. И мне птичку-невеличку жалко, но... Кто до посоха моего коснется, никогда не проснется. Что с тобой, девица? Прощай, Морозушка. Что с тобой, красная? Замерзай. Эй, сани, быстроходный, морозный, самоходный! Крепись.
Крепись, лапушка. Крепись, не мерзни, не мерзни. Вот так, вот, вот так. Вот. Мы еще у тебя на свадьбе гулять будем. О, залетные! Согрелась, лапушка? Настенька, любовь! Ерунда! Вот тебе, голубчик, овчинный тулупчик. Все правильно! Будьте здоровы, не простужайтесь. Что? Чуфыр! Чуфыр! Ух ты! О, вот саночки шустрые, цыц самоходные, самоходные, путеводные. Сами едут, сами правят, сами к Настеньке доставят. Тулупчик-то почти новенький, вернуть не забудь. Хорошую я ему свинью подложила. Устала, притомилась. Ой, радикулит замучил. Ох и худо, не горячка у меня, не простуда. Губит бедную старушку, да не хвороба. Губит душу, сиротинку, злая злоба. Мяу, мяу. Ох, я и спать не могу, я и жрать не могу. Ох, обидел гость незваный, бабушка ягу. Я ж его съесть хотела, да не съела. Сама на лопату, как дура, села. Котик ты мой, котик. Тепленький животик, черненькая спинка, шелковая шерстинка. Ты мне, котик, помоги. Прямо по снегу беги, Иванову невесту погуби. Теперь пойдет потеха. Ah!
Ничего-ничего, внученька. Все будет по-хорошему. Никогда он тебя не забудет. Ну, я пойду, по лесу похожу, на березки да елочки погляжу, все ли там в порядке. А ты тут похозяйничай. Не скучай, внученька, я скоро вернусь. Беда. Куда ж тебя понесло, старый? Иди, иди в избу. Ну, Настенька! Ай-яй-яй! Иди. Настенька! Посоха моего коснется, никогда не проснется. В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Зимой и летом стройная, зеленая была. Метель ей пела песенку: спи, елочка, бай-бай. Ой-ой-ой-ой, непорядок, непорядок. Сейчас мы тебя посеребрим. Ой, я дурень старой, голова с дырой. Посох морозильный-то в тереме оставил. Живет? Кто мне дверь отопрет? Это я, Настенька, вернулся. Настенька, Настенька, внученька, внученька. Ах, я дурец старой, голова с дырой. Не уберег Настеньку. Ну как? Молодцы! Вознагражу я вас по-еговски. Ах ты, милка! Вот тебе киска, сметаны миска. Заслужил, черненький. Чупырь, чупырь. И ты молодец, вот тебе холодец. Заслужил, рыженький.
Здравствуй, Иван, вдовий сын. Здравствуй, Дед Мороз. Ты за Настенькой пришел? За... Настенька! Почивает она. Что же это она днем спит? Она, Иванушка, и ночью спит тоже. Прости меня, Настенька, за то, что зря тебя обидел. Прости. Какой же ты хороший стал. Правда? Лучше, чем был. А я теперь совсем другим сделался. Раньше я как жил? Сам себе служил. А теперь я готов одни только добрые дела делать. Вот я нынче какой стал. Ой, что это у тебя на щеке? А что? Да вроде опять медвежья шерсть пробивается. Пошутила я, Иванушка. Настенька. Чупыри, чупыри. А? Сгинь! Исчезни! У обманщики, дармодеды! Что будем делать? А? Попробуем. Других старух старики тоже дураки, а все же не такие. Это ж надо, родную дочь в лес уволочь. Деду Морозу на забаву, голодным волкам на расправу. Так я же. Молчу. Ну как теперь без Наськи? Ее в Валзаксу схватишь, на себя попячь, и сердце разом отойдет. А тебя, старого, за что таскать? Бороденка паршивая, головенка пришивает. Вот, из-за тебя, родной дочки, по румяной щечке. А была б тут Наська бы. Едут. Батюшка, Морозко в лесу меня встретил, в своем терему приветил, сосватал меня с Иваном, наградил богатым приданым. Камни-то самоцветные.
Вон отсюда! Чтоб духу вашего тут не было! Марфушенька! Я тебе покажу, квашня! Сама ты квашня! Я тебе руки и ноги пообломаю! Марфушенька, успокойся, душенька! Уходите все отсюда! Хочу жениха! Хочу богатства! Хочу, хочу, хочу! По Марфушкину хотенью, по старухину веленью, старик в лес Марфушку доставил, под высокую елью оставил. Тепло ли тебе, девица? Да ты что, старый? Очумел, что ли? Видишь, у меня руки и ноги замерзли. Что за чудо-юдо? Тепло ли тебе, девица? Тепло ли тебе, красная? Подавай быстрее жениха. До приданого. Да побольше. То-то же. Как медведи в берлогах спокойненько. Спокойненько. У лисицы под снегом нора. Ты у вороны гнездо. Николам и дворам. Ох, и голодно нам. Ох, и голодно нам. Тихо! По местам. Быстрей. Грабить будем. Говори. Не зевай. Бабуся пожаловала. Кар-кар. Ха, явилась, не запылилась. Ой, лесные жители, разбойники-грабители, между прочим, не хотите ли? Чего? Злата по два ушата, серебра по четыре ведра, а что меди, тьфу, без счету, за простую работу. Давай! Ну, давай, налетай! Их и меди предостаточно, а для вас злата. Ой, потом, потом, вперед, работа! Эх, не доверяете! О, душегубчики-голубчики! Только тихо, только тихо, только тихо! Thank you.
злодеи. Дело ваше простое, совсем пустое. Проедут сейчас через это место и вам, вдовий сын, и его невеста. Их надо схватить, скрутить, связать, пытать. Понятно? Понятно. Все по местам. Это же наши дубинки! Иванушка! Настенька! Берегись, Иванушка! О, подлая! Пощади бабушку, пощади бабушку! Не будет тебе пощады! Иванушка! Настенька! Настя сундук да ларец подарил, а Марфошеньке, душеньке, 4 сундука и 2 ларца подарит. Угу, угу. А почему 2 ларца? Раз 4 сундука, то и 4 ларца. Угу. Настя мужика сосватал, а Марфошеньке, душеньке, барина-боярина припасет. Угу. Едут. Приданое где? Дура! Молчу. Тьфу на вас! Эй!
Горько! Как волшку-то так на широком муравка расстилается, расстилается. Как Иван женой, как Иван душой выпаяется, выпаяется. Айтушка, жёлушка, айтушка, жёлушка, свет насластишка, свет Ивановна. Приведи меня сильно, приведи меня сильно, как ты я у тебя, как ты я у тебя. Пила и невеста у места, и жених молодец. Тут и сказки.